Всем привет! В эфире солигорского телевизионного канала программа ⁇ Молодежная волна ⁇ Слова, прозвучавшие в финале нашей прошлой программы, оказались пророческими. Двери городского творца культуры вновь распахнулись и прозвучали знакомые слова. Мы начинаем КВН. 2011 год для КВН важный и значительный, ведь полюбившаяся многими игра отмечает свое 50-летие. Поклонники душевных юмористических встреч стараются сделать все возможное для того, чтобы юбилей КВН стал ярким и запоминающимся. Отличным поводом собраться юмористам на одной сцене стал всемирный праздник «День смеха». Ноутбуки любезно предоставлены в ЖКХ «Комплекс». Так, 1 апреля, День свободы на Мальте. <связывая> <связывая> 1 апреля, национальный праздник Кипра. <связывая> 1 апреля, Международный день птиц. В какой стране? КВН с 50-летним стажем не так похож на тот КВН, который стоял у истоков. Другие шутки, другие песни, другие имена. Неизменными остаются положительные эмоции и ощущения праздника, которые дарят команды зрителям. Поэтому круг почитателей клуба веселых и находчивых широк. Школьники, учащийся молодежь, студенты, работники предприятий, организации, руководители. Всех их объединяет любовь к доброй, светлой знакомой с детства игре КВН. Николай Николаевич, я не понимаю, как можно любить всех этих букашек, таракашек? А как же их можно не любить? Вот, смотрите, ползет очень редкий, но, к сожалению, вымирающий тип. Желтка! Что такая веселая сегодня? А меня сегодня парень бросил. Как тут же плакать надо. А ты посмотри на его фотографию. Интрига фестиваля «Кузница смеха» стала присутствие в зале начальников отделов по делам молодежи различных городов и районов Минской области, а также начальника отдела по делам молодежи Минского облсполкома Олега Маслова. В середине игры завеса тайны приоткрылась. На базе Солигорска планируется проведение областного фестиваля КВН, который будет приурочен ко Дню молодежи и 50-летию клуба веселых и находчивых. А в ноябре двери городского дворца культуры вновь распахнутся для любителей юмора, чтобы всем вместе отметить юбилей КВН. Слова вступительной песни команды «Утомленной стройкой» строить лесту номер три ордена Октябрьской революции оказались пророческими. Зрителям пришлась по душе юмористическая обработка шекспировской пьесы «Ромео и Джульетта». По итогам голосования команда «Утомленной стройкой» занимает первое место. Напомним, что и в 2010 году эта же команда была победителем районной игры КВН. Специальным призом отметил команду и оргкомитет. Также пришли зрителям по душе выступления команд «Остановка СЭД» Солигорского экономического техникума и «Нет проблем» закрытого акционерного общества «Институт проблем ресурсосбережения с опытным производством». Выступление на фестивале КВН «Кузница смеха» стало дебютом для команды «Модный приговор» закрытого акционерного общества «Калинка». Всем 11 командам были вручены памятные дипломы за участие. В театре нашем вновь огни зажглись, роняя свет на клубные подмостки. Смотрите, батя, какой душняк, красавчик, пригласи ка даму на медляк. Это, дедка, не Сгоняй на бар, махит принеси. Да. Кого я вижу? Опа-на! Мертвецовская шпана! Вергуцу, Мир Миргуцу, мой друг, не лезь! Ведь мы жили лита, мы же трест! Ой, я вижу, кто-то смело здесь спасает! В этом городе белкали все решает. Мы золотой запас Страны, да, построили мы. С каждой новой игрой КВН количество участвующих команд увеличивается, увеличивается число зрителей и болельщиков. Это становится еще одним подтверждением того, что все еще только начинается, и самое лучшее, конечно, впереди. воскресли Шекспира письмена. Лали Мэтт Studios, используют своими старыми автоспортивными связями лицензируют кучу настоящих гоночных автодромов. После выделения Shift 2 Unleashed за рамки серии Need for Speed разработчики получили гораздо больше творческой свободы. А теперь и у нас на PC после выхода этой замечательной игры появился шанс опробовать Shift 2 самостоятельно. Сразу нужно сказать, что для игры лучше всего использовать руль с педалями. И не только потому, что Shift 2 какой-то особо хардкорный симулятор. Вовсе нет. Машины во второй части ведут себя абсолютно так же, как и в первой. То есть скользят, как копейка полысой резины в голове. Все это продолжается ровно до того момента, пока мы не поменяем настройки физики. Кроме знакомых по первой части режимов от новичка до профессионала, добавился еще новый элит. После включения элитной физики машины моментально обретают вес, перестают раскачиваться на малейшей кочке и удивительным образом становятся легче в управлении, перестав противно ерзать на ровном месте. И это все не парадокс. В реальной жизни более быстрые и совершенные машины всегда управляются намного легче, чем дешевые и простые. В игру встроена система AutoLock из прошлогодней Need for Speed Hot Seal, которой не хватает только интеграции с социальной сетью Facebook. Все остальное AutoLock умеет и так – дразнить вас рекордами ваших друзей, предлагая одним нажатием кнопки сделать свой выпад, сообщать о недавней активности в онлайне и вообще организовывать мультиплеерное развлечение. Еще одним важным отличием от первой части были ночные гонки. Добавим лишь, что итальянская эмоция на закате, освещаемая огнями проносящихся по ней машин, выглядит действительно хорошо. Если бы не излишне яркие краски, картинка бы без труда заткнула бы за пояс Гран Туризма 5. Чисто технологически Shift 2 и так намного впереди японского долгостроя, но воспроизводить реальность дотошнее художника в Алифоне Digital не умеет пока никто. Впрочем, для Shift 2 это отнюдь не главная задача. Mate старается одновременно угодить тем, кто любит настраивать машину для максимального чистого прохождения поворотов, и тем, кто больше любит эти самые машины разбивать. Пока что это получается. Вы были на молодежной волне. Время передачи заканчивается. Всем удачи и отличного настроения. Юмора и шуток. Кстати, у вас спина белая. Пока-пока.